Якутии происходит историческое событие – 8-е международные спортивные игры «Дети Азии», об истории которых рассказывает открывшаяся выставка «Дети Азии. От идеи к истории» в историческом парке «Россия. Моя история». В то время я в полной мере не осознавала, какое важное социально-экономическое значение имеет идея появления и создания вот этих игр. И сегодня, когда прошло уже столько лет, мы видим, насколько это движущая сила, эти игры, для всего социального развития вообще нашего населения. И сегодня вот Андрей Савич Борисов действительно верные слова сказал, что это все шло через преодоление. Население тогда действительно не было в полной мере готово к таким идеям, потому что жизнь была в то время очень сложная, трудная, был перелом эпох. Вот. И сегодня, когда наши игры вернулись в Якутск в 2024 году, очень многие радуются тому, что в Якутске вновь проводятся эти игры. И мы надеемся, что они у нас будут теперь постоянно и вечно. Выставка рассказывает о вкладе нашей республики в развитие первых детских азиатских игр в мире и ведущей роли первого президента республики Михаила Ефимовича Николаева в истории игр «Дети Азии». Обозначение исторической правды, обозначение исторической роли первого президента в любом месте – это очень для нас радостное событие. И я очень благодарен музею, Министерству культуры, что сегодня эта выставка состоялась и открылась. Конечно, может быть, хотелось бы еще масштабнее, еще больше, но мне кажется, очень лаконично, правильно, очень красочно, поэтому сердце радуется. И больше ничего вот такого невозможно сказать, потому что Михаил Ефимович есть его цитаты. Мы видим историю развития игр «Дети Азии» так, как он хотел, поэтому, мне кажется, прекрасно. Мы окрыленные, одухотворенные, что историческая справедливость, как основателя международных спортивных игр «Дети Азии» в сложнейшие 90-е годы, когда было огромное сопротивление, оно, мне кажется, здесь прекрасно и очень уместно, и она непосредственно связана с историей международных спортивных игр «Дети Азии». И я очень надеюсь, что много наших соотечественников и иностранных участников посетят эту выставку. Поэтому я только рад и очень рад. На экспозиции представлены имена спортсменов, которые впоследствии стали чемпионами мира в различных видах спорта, уникальные артефакты и кадры хроники, которые позволят прикоснуться к событиям прошедших и грядущих игр. Действительно, первый президент основал игры «Дети Азии», да, оно сколыхнуло, да, не 10 человек, не 50 человек, а тысячи, сотни тысяч, так, якутян, потом россиян, потом мира. Понимаете, это именно идея, которая воплотилась в реальность, в жизни, да. Поэтому я вспоминаю, что когда мы создавали НВК, именно студию спорта. Тогда Евгений Петров был одним из первых, да, который работал уже именно спортивной студии. Мы это все начинали, и, конечно, это помогло сохранению истории игр «Дети Азии», как мы это снимали в старых камерах, а сейчас уже новая цифровая техника, да, а в 2000 году мы же игры «Дети Азии» транслировали, уже показывали, уже немножко уже усовершенствовали, и, конечно, потом мы сумели тогда взять сигнал Сиднея, так, и показать приветствие Олимпийских игр именно детей, которые готовились к Олимпийским играм в Сиднее, поприветствовать игры «Дети Азии». Это было тоже одно из планов чуть-чуть поднять уровень международных игр «Дети Азии». Конечно, сейчас уже НВК – это наша гордость, это один из лучших региональных телекомпаний России, и у нас собственный канал. Это не только один канал, у нас есть Якутия-24, у нас есть и канал, который показывает спортивные мероприятия, спортивные состязания, здоровый образ жизни. Это тоже
та политика, которая была реализована первым президентом, мы реализовали это все, жители республики. И сегодня, когда открылась вот эта выставка, да, от идеи к истории, это история, которая начиналась именно с указа первого президента, его решения, где вовлечены были многие жители нашей республики, это деятели спортивных федераций, это руководители спорта, это спортсмены, это дети, это люди, которые, даже вот строители, которые делали новый Ледовый дворец, новый наш стадион, а потом уже реконструкция, потом Мадун появился, потом у нас Триумф появился, понимаете, это вот процесс, который продолжается, и я очень рад, что являюсь именно и горд одним из соучастников этого всего процесса, который называется «Игры Дети Азии». Оцените значимость игр «Дети Азии» в мировом пространстве спорта. Выставка открыта для свободного посещения.